Всем доброе утро, Ульдикел Масера. Сегодня будем готовить очень вкусное блюдо. Кто пробовал, пишите в комментариях. Это наши хингалш. Тонкие лепешки с тыквой. Иногда мы делаем с творогом чепелкш, но я больше люблю со сладкой тыквой. Здесь у нас замороженная была тыква, просто отваренная. Сейчас мы ее чуть-чуть посолили и добавили много сахара. Некоторые любят чабрец добавлять, хажох буц называется. Ну, у нее свой запах, если она так и называется на чеченском, трава с запахом, но мы ее не любим. Вот начинка у нас практически готова. Сейчас будем делать тесто. Просеиваем муку. Все как обычно. Посолили. Это у нас молоко с водой. На чепелкш добавляем сыворотку или простоквашу, а на хингалш не надо. Некоторые просто на воде делают, а мама любит молоко с водой. Соду ничего не добавляем. Мама у нас левша. Тыкву можно использовать свежую, девочки. Просто отварить в небольшом количестве воды и размять. Добавить любые приправы, которые вы любите. Мы любим только сладкую тыкву в хингалш. А это мы на зиму готовили. Осталось несколько пакетов замороженной тыквы. Я, кстати, в этом году посадила. На улице выросло несколько маленьких тыковок. Их я уже убрала. Мотоциклисты с 8 утра. Я тут маме со всех сторон мешаю. Вообще-то ножом не рекомендуется, но ей так удобно. Тесто очень мягкое, очень податливое. Посмотрите, какая красота. Я, кстати, поэтому и не умею делать ни хингалш, ни чепелкш, из-за того, что надо возиться с мягким тестом. В огороде еще у нас растет тыква. Я ее сажала в разное время для эксперимента. А на улицу убрала, думала, придут косить, чтобы не мешало. В любом случае мы на зиму покупаем еще тыкву, да? Тесто уже готово, и 10-15 минут оно должно постоять, потомиться, как мама говорит. За это время можно сделать что-то другое. А здесь у нас кипятится домашнее молоко. Не знаю, вы видите или нет, тут столько масла, оно прямо желтое. Рамис шурдикю, как всегда. Домашнее молоко вкусное и полезное. Пока тесто постоит, можно помыть посуду, сделать другие дела. Все выключаю. Здесь у нас старая чугунная сковородка. Нохчемахта эйрю. Сюда, наверное, поместится 2 лепешки. Они как будто полулепешки идут. Хорошенько надо разогреть. И потом будем печь без масла. Без ничего. Делаем вот такие шарики. Если будет видно. Мы делаем все по старинке, ножичком. И край мама тоже делает сама, без всяких этих
новомодных инструментов. По-моему, получится много хинглов. Больше, чем мы рассчитывали даже. Ну ничего, может вечером кто-то придет в гости или мы кого-то угостим. Да, мука. Ой, идеально ровный царичий мама, да, цариш. Мама сама себе критик у нас. Я вообще люблю лепешки толстенькие, чтобы много начинки было. И чепалкш люблю, и хингалш толстенькие. Интересно, сколько штучек получится. Надеюсь, сегодня меня будет слышно. Но если нет, по крайней мере, все видно, что мы делаем. Микрофоны я не люблю. Огонь убавь. Натруженные руки. Дикзуб и штхул, независимо от возраста. Не то, что некоторые. Не будем показывать пальцами. Не, ну кое-что я тоже умею готовить вкусненько. В молодости даже любила пироги печь, булочки всякие и тортики. А сейчас не люблю. Максимум шарлотку по-быстрому приготовлю и все. Оказывается, все проходит. Раньше любила обязательно наготовить, накрыть стол и звать родственников. А сейчас разленилась. Да, даже себе не люблю готовить. У родственников у всех свои дела, свои заботы. Лишний раз никого не отвлекаем. Духлеринца я ж как обычно переживать собешь. Мама не любит, когда я включаю камеру. Я напросилась сегодня. Ничего себе, как много. Раз, два, три, четыре, пять, 10, 15, 16, 17. И да, молодец. Большой хингал я поем. Уговорила. Будет 17 штук. Начинки много, правда. Начинка тоже уйдет. Ну да. Не так, как на базаре продают. Еле намазана тыква. А домашние, конечно, всегда вкусные. Обычно хавашка хорошо готовит перед Матинус. Подружка моя. И наша родственница Зарема. У нее вообще и чепалкш, и хингалш воздушные. Она повар. Первый хингал пошел. Кстати, давно я блинчики не делала. Не прям так давно. Но завтра четверг, можно приготовить, раздать сахар. Скалка у нас с тобой тоже старая. И чашки вот эти металлические из Китая привозили. Но они хорошие. Духтонки мои.
Начинки же много будет, лучше делай потолще. Пожалуйста. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Начинку не жалеем, девочки. Я у дагестанцев видела, как чуду готовят. Там сырую тыкву натирают на терке, смешивают с разными приправами и даже лук, по-моему, добавляют. А мы любим сладкую начинку. Раз-раз и все готово. И края не обрезаем. Нам не на выставку. Здесь доска Тадюша говорит. Посыпаем мукой. Первый хингал готов. Сейчас хотим по 2 штучки одновременно делать, но если будет неудобно, будем как обычно по одному хингалу печь. А интересно, в духовке их можно делать? Наверное, как пирог получится, да? Когда не пробовали. Интересно, да? Раньше, когда и дрожжи были хорошие, эти пироги даже на воде получались вкусные. Любые, с любым повидлом. Дагдохом. Да. У дяди был цех, где делали пироги и булочки. Это до войны или после войны было? После Первой войны. После Первой войны, да. Я тоже тогда была маленькая, но помогала. Было интересно. И дома делала. Закият стюч Дагдохсон. Она такие пироги делает, они такие пышные бывают. Я вообще не помнила, она помнила. Может, поближе доску. Огонь средний будет. Чуть выше среднего. Инсам чоу мяцу. Тем делом третий хингал пошел. Хингальчик. Халгери деревянный скалк шликвета суну. Ямаярвай. Таких обережных. Насугалан его. Не надо слишком сильно стараться. Раненый хингал вот так реанимируем. Мама перестаралась. И я тут еще мешаю. Вот Хвостиком хожу. Все из-за меня. Вот именно. Не, никто же не любит, когда снимают. Асхил хавашки кол. Когда ты готовишь, давай я сниму. Нет, тогда я теряюсь. И то я только руки снимаю, конечно. Давай вот эти шарики соединим и сделаем большие хингалш. Разгорчал. Один хингал поел и уже все, вюза. Какие пышные становятся. Тут еще надо руки не обжечь, навыки надо иметь, вернее. Никогда руки не обжигали, я всегда удивлялась. Да. Бабуля говорит, всегда возилась с горячими хингалш и никогда руки не обжигала.
Ну, не знаю, будет тут слышно что-нибудь или нет. Девочки, готовый хинглш пока складываем и накрываем полотенчиком, чтобы они были горячие. Потом, когда все будут уже пропеченные, будем их мыть в горячей воде и смазывать домашним топленым маслом. Некоторые не моют, но мы моем. Начинки очень много. Может, и еще останется даже. 2 пакета, наверное, больше 2 килограммов. Мама не любит, чтобы я снимала, поэтому я пока уйду, заварю чай и займусь другими делами. Хотя интересно поснимать. Ну, простите, все. Да, Не мешай. не мешай. Хватит. Сама не делаю и готовить не даю. Румяненький хингл. Я люблю поджаристые. И хинглш, и булочки, и все. Не желаю, не бог, ты видишь ты. Я говорю, может, чай в чайничке красиво заварим. Не желаю, не желаю, бах. Не желаю. Все самое Я интересное. себе в чашке завариваю сама, поэтому не желаю. Все самое интересное происходит за камерой. Но меня уже прогоняют раз 5. Вот именно, что раз 5. В общем, принцип вы поняли. До конца все вот так допекаем. Потом наливаем в большую чашку горячую водичку. Всю муку смываем и смазываем топленым маслом. Желательно домашним, как у нас. Потому что магазинное, там состав прочитаешь, там не масло, а вообще непонятно что. А мы сами делаем. Иногда делаем из домашней сметаны. Ну, на вкус бывает и магазинное хорошее, туда они добавляют какие-то запахи. Но не полезное, по крайней мере. Пальмовое масло, мама говорит. Все, я убежала минут на 10. А то я мешаю, знаю, чем это закончится. Девочки, еще раз хочу вам показать нашу пальму юбка. Посмотрите, как она разрослась. Именно во дворе она сильно разрослась, потому что здесь тенечек бывает. А то, что мы сажали сзади дома, там выгорело на солнце. Многие кустики мы убрали. Кто живет в Грозном, кто живет рядом, приезжайте, я вам подарю кусты пальмы юбка. Мы привозили с Сочи много лет назад, и она у нас хорошо прижилась и разрослась. Еще у меня есть черемуха. Все, кому надо, приходите, звоните, пишите. Подарю черемуху. В конце сентября уже все можно сажать. И вот тут немножечко у нас есть хурма кавказская с маленькими плодами. Я хочу крупную хурму. Ой, смотрите сейчас. Посмотрите, как ее много. Она еще твердая, вяжущая, а потом ближе к зиме она становится темная и мягкая. Вчера на рынке на Беркуте я тоже снимала. Посмотрите, как ее много. Алхамдулилла. 1 год у нас ветки тут были еще ниже. Смотрю, какая-то тишина. Мама затихла, а потом начался какой-то стук. Вы не поверите, друзья, как вот дети затихают, когда что-то натворили или что-то придумывают. Она залезла на вот это дерево и спилила нижние ветки. Представляете? А если бы ты упала, говорю, если бы, не дай бог, что-то случилось. Ну, они же мешали показывать телевизору. Ты
Триколор же типа не показывал, бах. Мама у меня когда-то была очень активной, а сейчас не может смириться с возрастом и со своим состоянием здоровья, не может себя беречь. Здесь такая небольшая лестница для котяток. Они любят перелезать через крышу. Там сзади двор у нас есть. И тут перелезают сюда. Я снова пришла на кухню. Тут осталось 3 хингал и 2 хингал в сковородке. И все. Потом будем мыть, смазывать маслом, нарезать и кушать. Все вам покажу. Я успела помыть посуду на той кухне. Посмотрите, как у нас много получилось хингалш. Сейчас будем мыть и смазывать масло. Растапливаем масло. Сковородку помоем потом, когда она остынет. Видите, тут мука немножко сгоревшая. Почти закипела она. Решили положить хингалш в металлические участки. Низ тоже решила мама смазать маслом. Потом лепешки все впитают. Я думаю, что они будут очень вкусные сегодня, да, мука. Обычно мы кладем в одну стопку половинку, но так как сегодня их много, решили положить вот так. Красавчики мои, поджаристые. Мягко и прохладительно. Что-то мы сегодня больше, чем обычно сделали, а получилось еще больше, чем думали. Ничего, покушаем вместе. Может, родственники придут в гости. Завтра можно еще согреть в сковородке и покушать хрустящие хингалш. Я тоже люблю так. Мама напрашивается на комплимент. Говорит, что сегодня они у нее получились не такие красивые, как обычно. А по мне они очень красивые, очень вкусные. Я люблю, чтобы ровно, красиво, кругло все было, как положено. Не получилось. Да? Очень хорошо все получилось. Просто много сделали, она устала. Из одного пакета было бы достаточно и выше нормы. Из 1 килограмма тыквы. Но ничего. Вечером тетя целых еще ему. Все, друзья, у нас все готово. Сейчас я достала вот такие красивые пиалочки узбекские. Мы еще согреем масло топленое чуть-чуть и каждому положим в пиалку. И кто хочет, будет макать хингалш в дет. Хотя они и так жирные. Еще чуть-чуть греем масло. Это уже другое масло. Мама себе отдельно делала из домашней сметаны. Пока греется масло, хингалш накрыли. Но это всего на пару минут. Они и так мягкие очень. Солнце отъезжало. Для меня и так они достаточно жирные. Очень много зависит от топленого масла. Мама у меня в этом плане капризная. Магазинная не признает. Бисмилlah.
А вот эти краешки, девочки, самые вкусные. Кто пробовал, тот знает. Я всегда ела только их, когда моя мама готовила. М. Они не очень сладкие. И хрустящие чуть-чуть. Я и чепелкш люблю на второй день пожарить в сковородке на масле. И хингалш. Пахсанке едвук. Дикбари. Тесто было очень мягкое. С ним, конечно, трудно возиться Приятного было. аппетита всем. Аминь. РТС, приходите к нам в гости, покушаем вместе. Вот такая вкуснятина у нас получилась. Готовила мама, а я снимала. Конечно, я ей мешала. Но для того, чтобы вы знали, как можно приготовить хингалш, попробуйте сами. Получится вкусно. Кто живет в Грозном, дорогие мои подписчики, приходите в гости, покушаем вместе. Мастер Рози Укхыл. Пусть будет мир во всем мире. Мастер дал борца был. Дал яхайберткию. Всем приятного аппетита. Пока-пока. Ставьте лайки, пишите комментарии. Маме будет очень приятно. Она часто читает комментарии. Иногда переживает. Ну, иногда же пишут люди не очень адекватные. А переживать не надо. Все, всем пока-пока. Ой. Посмотрите, сколько начинки. Да, бухастом. Чордик очень сладкий, как я люблю. Очень нежный. Массер Рози укрыл. Дебертки дохал массера. Всем хорошего дня. И подписчикам, и гостям канала, и всем моим знакомым, друзьям и родственникам. Адикел массера.